ваше святейшество, святейший Владык и Отец, только что мы вместе с вами, как главы и Русской Православной Церкви, совершили в историческом месте историческое священное действие. за 18 лет нашего скромного по вашему благословению избрания и письма Украины, за 18 лет я не имел этой возможности. Я благодарю всех, от кого это зависело. И в первую очередь от вас, ваше святейшество, благодарим за то, что вы возглавили эту святую молитву. Пусть Господь милосердный, слушающий каждого из нас и слышащий каждого из нас, услышит этот настоящий момент нас, и подать свою бедную помощь небесную и свое спасительное благосостояние. Исполагайте, Господи, действо, действо,